допустили очень много промахов, не забивали, не подбирали после этого и их отпустили на большое количество очков. И впоследствии мы не смогли догнать, а не хватило до конца снова нас. Опять мы начинаем, мы начинаем плохо, разыгрываемся только под конец игры, и нам постоянно не хватает этих там 10, 10, 5 очков хотя бы. Отсюда такие поражения обидные очень. Ничего, будем, будем работать. Впереди еще три игры, которые нужно брать. Будем на них настраиваться, потому что проигрывать нельзя. Ни в коем случае. Что, что? Чем связано. Не знаю, честно, тяжело сказать. Можно сказать за да, то, что мы да, приехали за два часа до игры. Новый зал, то есть неопробованные кольца. Можно придумать отмазки, нужно... Это, это игра, надо Просто выходить, просто играть в баскетбол, делать то, что у тебя получается. Отмазываться нет смысла. Хочу также, как и Максим, поблагодарить наших болельщиков, Николаевцев, которые нашли возможность приехать сюда, в Одессу и поддержать нашу команду. Мы чувствовали ихнюю поддержку, к сожалению, не смогли их порадовать победой. Хочу также поздравить команду Одессы с заслуженной победой. Считаю, что на результат игры как бы, огромное влияние имело то, что мы приехали на игру в день игры, у нас не было опробования зала. Это наложило свой отпечаток. Мы стартовые минуты не смогли забить. Команда соперников играла в родном зале, чувствовали эти кольца, у них все получалось. Мы же не могли забить. Под кольцом хорошо соперник сыграл, не пустили нас туда а с поля мы не смогли забить. Вот этот момент как бы, ну и плюс отсутствие Александра Циколюка тоже влияет, потому что мы проиграли щит. Очень много подборов мы не собрали, и, к сожалению, из-за этого следовал проигрыш. У него на голеностоп был накануне игры. Вот прошлое у нас как бы выпал, и еще с Луцком даже, позапрошлый и как бы еще до сих пор травмирован, еще не может приступить к тренировкам с командой. Еще неизвестно, сможет ли он с нами поехать в Черкассы или начнет тренироваться, не начнет, еще под вопросом все. Да, спасибо. Хотел поздравить команду и болельщиков с победой. У нас было тяжелое турне, 10-дневное, там сколько мы там, 5 игр сыграли по 10 дней, конечно, все устали, но закончили победа, это радует. так получилось. Как бы команда доверилась, я забил. И все. Я бы не сказал, что нервничали, больше, наоборот, разозлились в четверти, что как бы такое как бы, начали догонять нас, какие-то жесткая игра, какие-то фолы не свистелись там немного. Наоборот, как бы дал толчок, чтобы потом в итоге привести к победе игру. Ну, я еще помню после первой игры, я говорил, что мы играем процентов на 50-60 в тот момент, потому что команда была сырая, новая, все притирались. Сегодня мы, скажем так, уже готовы процентов на 80-90, еще не на процентов. мы еще играем не на свой максимум, я в этом уверен. Очень сложно сегодня комментировать игру, потому что у нас пятая игра за девятый день. Десятый день. Нам надо было самое главное настроить команду. Мы постарались настроить сегодня, сколько мы могли. То, что от нас зависело, мы сделали. Вы сами видели. Ребята вышли и выполняли ту установку, которая им давалась на игру. И меня очень радует, что сегодня у нас появился плеймейкер. Настоящий. Playmaker. 13 голевых передач у нас раздал американский легионер Крис. Я не могу сказать уже американский одессит, Поэтому, когда человек раздает столько передач, он придает уверенность всей команде и самому себе, как в личных, так и в командных действиях. И мы хорошо справились в защите сегодня. В те моменты там были, конечно, и провалы, но не такие сильные. И поэтому, я думаю, за счет еще бойцовских качеств мы сегодня дожали Николаев и победили. Ну, конечно, и болельщики нас. Как обычно поддержали, я тоже благодарю их. Спасибо за поддержку. Приходите на баскетбол. А? Вы ухода вам раз, Он снайпер, это его заработа попадать. Поэтому он был свободен, его вывели на бросок, и он выполнил то, что он умеет хорошо делать. У много других проблем, но ну, если он попадает, то оно все компенсирует его остальные качества.